Так. Попробуем. Ага. Успокойся. О. Так, где это? Вот оно. Иди сюда. Я ничего не дал. Вот, блин. Мы побежали сюда. И... Подожди, где здесь? Вот. Тут-то где-то надо прыгнуть. Сюда вниз. О. Да. И вот сюда надо, да. Ну, я промахнулся. Тогда тяжело. Надо правильно, как там было. Как туда попасть? Сейчас еще раз попробуем. О! Здесь уже кто-то появился. Вот она. Oh, hello, dear. You weren't lying. This is a safe place. Thank you. I'm in your debt. Реверанс. I'd like to tender my thanks, but I haven't much to offer. All I can give is my blood. But would you even take a whore's blood? Oh, good. Come close, dear. Don't worry. This isn't the first time. Ну, кровь получили. Для чего, не знаю. Oh, hello. Sorry, dear. You're much too eager. I've only so much blood, okay? Да. Так, и вот он другой. Ah, you. The swindling off-comer. Did you really think that'd work? There's no fooling me. Now, off with you. You heard me. Go away. I can't stand the stench of your lying breath. Да. Если бы я тебе не сказал бы туда, ты бы вообще бы побежал в другую сторону. И там бы тебя бы замочили. Так. Бежим. Успокойся. О, пулечки. Хорошо. Блин, я вижу, у меня очень мало. Пузыречков. Так. Пробуем еще раз. Это вроде вот. И вот так. Да? Да. Не совсем.
Может быть, вперед? Может быть, вот так вот. Попробуем еще раз. Та-та-та-та. Успокойся. Пулечки. Всегда понравятся. Где пузыречки. Так. Ау. Все-таки успел перезарядить. Риска такая. Так. Сюда. Это получается просто идти и туда катнуться. Или попробовать так. Я сказал катнуться. Ух, нифига себе. Этого я не ожидал. Так, еще раз. Мне надо туда попасть. Рано или поздно. Так что пока у меня мало отголосков, то ничего страшного. Так, и... А! А, покатаемся сюда так, потому что сейчас такое хорошее время. Нечего заняться. Опа. Тихо. И... вот он. Блин, вот какой он быстрый. Так, ну... Нет. Не так я хотел. А? Эй! Получилось. И вот сюда. Есть. Наконец-то попал куда мне надо. Кажется, здесь старый, да, старый заброшенный сон охотника. От куклы одежка. Так, что здесь еще? Кость старого охотника. Интересно. И... 1/3 пуповины. Брошенная кукла. Здесь что-то еще есть. Да, маленькое украшение для волос.
здесь там еще что-нибудь здесь? Нет. Так, здесь все собрали. Здесь там тоже ничего вроде нету. Ну-ка. Так. Пойдемте наверх, может там еще что-нибудь сдвинется. Куда ты? Так, там смотрел, ничего нету. А, и здесь тоже ничего нет. Ну, значит, все. Когда мотаем обратно сон охотника.